Блять, уже как будто на наш дом, блядь, лес грузят. Ебанатый, сука. Нет, чтобы дальше встать туда. Блять, у нас перекрывали крышу. Их не видно, не слышно. Эти же, сука, блядь, уже все вокруг заняли пространство. И около нашего дома. И там намусорили, где магазин, в соседнем доме. Кругом, блядь. И тут, блядь, на дорогу шифер летит. Там под снегом не видно. Шифер на дороге лежит. Давай стрелу опускаю, чтобы наверняка уж все провода собрать. Вес-то небольшой, мог дальше вставать туда, в дороге. Че он там задел, блядь? Крышу задел, блядь. Ёбаный дурак, блядь. Ой, дураки, блядь. Крышу задел у нас, блядь.
Представляешь, умудрились за наш дом задеть, за стропами, вот этими веревками. За крышу у нас умудрился задеть. Вообще. Ну они лес поднимают, вон, плаху. Когда обратно возвращал, задел веревками. Да они уже весь квартал на уши подняли со своим ремонтом этим. А у нас двор чищенный. Я не знаю. Но инспектор чистил всегда, блядь. Когда? Этот же Казмина вообще не хочет нихуя. Таньки вообще не крадешь, ебать. Поверь. А этот на кране нет, чтобы маленечко дальше встать. Буквально на метр. Встал бы дальше туда, к дороге. Все. Намного легче было бы ему. А тут, конечно, он поднимает, получается, тут ему тяжелее так. Вес-то небольшой. Если бы вес большой был, другое дело. Надо близко вставать к грузу. Все, подняли они. Сбросил, видишь, сбросил веревки. На кабину. Веревки там железяки. Как он не разбил. На кабину попал. Стропы? Ну эти веревки. Стропа это, ну. Веревки эти. Ну, понял. Они приспособлены. Короче, в кабину Там попал. разве железяки, там эти зашиты уши. Все равно в кабину попасть. Че к чему? Ну бросил, где мусор. Нет. Ну зачем? Столько снега уже набробилось у них на крыше. Уже сколько делают? Наверное, второй месяц уже делают. Так они- С места не сдвинулись вообще. Они тут будут полностью будут всегда открыты. Там снегу набуробит. Да я думаю, и там снег, где они делают, и там снег кругом. Естественно. Сейчас еще кабель, блин, оторвут. Да не, он сюда сейчас. Ему надо было маленько, чуть, буквально, я говорю, на метр-полтора дальше встать туда, к дороге. Намного было легче. Если вес большой, другое дело там. Я чё у меня тут за- Надо ближе вставать. А так можно дальше.